Как-то в полночь, в час угрюмый, полный тягостную думы, над старинными томами я склонялся в полусне. Грезам странным отдавался вдруг, неясный звук раздался, будто кто-то постучался в дверь ко мне. «Это верно», — прошептал я, — «гость в полночной тишине, гость стучится в дверь ко мне». Ясно помню ожидание поздней осени, рыдания и в камине очертания тускло тлеющих углей. О, как жаждал я рассвета, как я тщетно ждал ответа на страдание без привета, на вопрос о ней, о Леноре, что блистала ярче всех земных огней, о светиле прежних дней. И завес пурпурных трепет издавал, как будто лепет, наполнявший темным чувством сердце мне, непонятный страх смиряя. Встал я с места, повторяя: это только гость, блуждая, постучался в дверь ко мне. Поздний гость приюта просит в полуночной тишине, гость стучится в дверь ко мне. Подавив свои сомнения, победивши опасения, я сказал: не осудите замедление моего, этой полночью ненастной я вздремнул, и стук неясный слишком тих был. Стук неясный, и не слышал я его, я не слышал. Тут раскрыл я дверь жилища моего, тьма и больше ничего. Взор застыл во тьме стесненный, и стоял я изумленный, снам отдавшись недоступным на земле ни для кого. Но, как прежде, ночь молчала, тьма душе не отвечала, лишь Ленора прозвучало имя солнца моего. Это я шепнул, и эхо повторило вновь его. Эхо, больше ничего. Вновь я в комнату вернулся, обернулся, содрогнулся, стук раздался, но слышнее, чем звучал он до того. Верно, что-нибудь сломилось, что-нибудь пошевелилось там, за ставнями забилось у окошка моего. Это ветер, усмирю я трепет сердца моего, ветер, больше ничего. Я толкнул окно с решеткой, тотчас важную походкой из-за ставней вышел ворон, гордый ворон старых дней. Не склонился он учтиво, но как лорд вошел спесиво, и, взмахнув крылом лениво в пышной важности своей, он взлетел на бюст Паллады, что над дверью был моей. Он взлетел и сел над ней. От печали я очнулся и невольно усмехнулся, видя важность этой птицы, жившей долгие года. Твой хохол ощипан славный, и глядишь ты призабавный, я промолвил. Но скажи мне, в царстве тьмы, где ночь всегда, как ты звался, гордый ворон, там, где ночь царит всегда? Молвил ворон: никогда. Птица ясно отвечала, и хоть смысла было мало, подивился я всем сердцем на ответ ее тогда. Да и кто не подивится, кто с такой мечтой сроднится, кто поверить согласится, чтобы где-нибудь, когда сел над дверью, говорящий без запинки, без труда, ворон с кличкой «Никогда». И, взирая так сурово, лишь одно твердил он слово, точно всю он душу вылил в этом слове «никогда». И крылами не взмахнул он, и пером не шевельнул он. Я шепнул: друзья сокрылись, вот уж многие года, завтра он меня покинет, как надежды, навсегда. Ворон молвил: никогда.
Услыхав ответ удачный, вздрогнул я в тревоге мрачной. Верно, был он, я подумал, у того, чья жизнь беда, у страдальца, чьи мучения возрастали, как течение рек весной, чье отречение от надежды навсегда в песне вылилось о счастье, что, погибнув навсегда, вновь не вспыхнет никогда. Но от скорби отдыхая, улыбаясь и вздыхая, кресло я свое придвинул против ворона тогда, и, склонясь на бархат нежный, я фантазии безбрежной отдался душой мятежной. Это ворон, ворон, да, но о чем твердить зловещий этим черным никогда, страшным криком никогда? Я сидел, догадок полный и задумчиво безмолвный. Взоры птицы жгли мне сердце, как огнистая звезда, и с печалью запоздалой, головой своей усталой, я прильнул к подушке алой, и подумал я тогда: я один, на бархат алый, та, кого любил всегда, не прильнет уж никогда. Но постой, вокруг темнеет, и как будто кто-то веет, то с кадильницей небесной Серафим пришел сюда. Вмиг неясное упоения я вскричал: прости, мучения, это Бог послал забвенье, а Леноре навсегда. Пей, о, пей, скорей забвенье, а Леноре навсегда. Каркнул ворон никогда. И вскричал я в скорби страстной: птица ты, иль дух ужасный, искусителем ли послан, иль грозой прибит сюда? Ты пророк неустрашимый, в край печальный, нелюдимый, в край тоскою одержимый, ты пришел ко мне сюда. О, скажи, найду ль забвенье? Я молю, скажи, когда? Каркнул ворон никогда. Ты пророк, вскричал я, вещий, птица ты, иль дух зловещий, этим небом, что над нами, Богом скрытым навсегда. Заклинаю, умоляя мне сказать, в пределах рая мне откроется ль святая, что средь ангелов всегда та, которую Ленорой в небесах зовут всегда. Каркнул ворон никогда. И воскликнул я, вставая: прочь отсюда, птица злая ты, из царства тьмы и бури. Уходи опять туда, не хочу я лжи позорной, лжи, как эти перья черные. Удались же, дух упорный, быть хочу один всегда. Вынь свой жесткий клюв из сердца моего, где скорбь всегда. Каркнул ворон никогда. И сидит, сидит зловещий ворон черный, ворон вещий, с бюста бледного Паллады не умчится никуда. Он глядит, уединенный, точно демон полусонный, свет струится, тень ложится, на полу дрожит всегда, и душа моя из тени, что волнуется всегда, не восстанет никогда.